Всем привет, с вами компания Барбекю 64. Мы представляем вам печь-камин KIF с духовкой. Уникальность данной модели заключается в том, что эта печь не только отапливает, она не только может быть использована как камин, она может быть использована еще и как духовка. То есть печь идет и для тепла, и для уюта, и для приготовления пищи. Вот здесь вот у нас прям непосредственно над топкой находится чугунный лист, который разогревает всю топку где-то примерно градусов до 230-250. За счет также этих дверок можно быстрее отопить помещение. Так же, как и во всех печах, у нас между облицовкой и шамотным ядром есть вентилируемый зазор. Все это стоит на шансовых кирпичах и, соответственно, имеет здесь дополнительную вентиляцию. Топка, исполнение топки также подовое, можно ставить горшочки непосредственно сюда. Там у нас у задних стенок идет два притока воздуха. Печь эта может отопить до 45 квадратных метров в помещении, и ее можно ставить с комплексами барбекю для того, чтобы у вас был полный комплект для приготовления любого типа пищи. Заказывайте такие печи у нас. Компания Барбекю 64. Будем рады вашим звонкам.